Здравствуйте. Для того, чтобы протестировать мотор, нам нужна программа, которая будет отправлять команды в последовательный план. Программа, которой я пользуюсь для этого, Termit Modbus. Набираем в поисковике Termit Modbus, и первая ссылка будет ссылка на программу. Скачиваем архив, распаковываем. Сама программа запускается без установки. Нужно будет только согласиться с лицензионным соглашением. Также можно ознакомиться с руководством «Быстрый старт». Все тут быстренько можно прочитать, ничего сложного в программе нет. Запускаю Termit Modbus. Обращаем внимание на настройки последовательного порта. Идем в диспетчер устройств, COM-LTT, порты. У меня переходник USB RS485, он синенький. Видим систему как USB Serial CH340 на 10 порту. Настройки самого порта: скорость 9600, 8 бит, контроля отчетности нет, один стоповый. Тайм-аут оставляем по умолчанию, 100 миллисекунд нам пока достаточно. Кроме настроек порта, в самой программе нужно в пункте меню Tools, Modbus Type поставить галочку на RAW. Нам нужен RAW режим для того, чтобы у нас все работало. Теперь сами команды. Я подготовил такой файлик, где, по крайней мере, 4 основные команды тут выписал, как они в кодах выглядят. И добавил, цветом выделил какие-то места, чтобы команду было легче читать. Отделил код самой команды от контрольной суммы. Программа Termit Modbus контрольную сумму считает, сама автоматически считает ее правильно, поэтому нам контрольную сумму считать и вводить при вводе команды не нужно. Но если вы будете реализовывать протокол самостоятельно, то у вас должна быть функция или процедура, которая будет рассчитывать контрольную сумму, исходя из кода команды. После сброса к заводским установкам моторов, или когда вы только достаете из упаковки, адрес мотора по умолчанию FE. Первый байт FE – это номер мотора в группе, а второй байт FE – это группа. Можно прямо скопировать команду, перейти в программу Termit, вставляем и отправляем. У нас сработал регулярный мотор. Можно заставить его вращаться в другую сторону. Можно остановить. Что касается ответов, это мы отправили команду, это мы получили ответ от мотора. То, что Modbus пишет нам, Termit Modbus, unknown error, это я не знаю, что ему не нравится, но ответ корректный, и мы видим, что с контрольной суммой все в порядке. И, соответственно, на еще 2 другие команды мы получили от мотора корректный ответ. То, что ему отправили, он нам ответил. Дал подтверждение того, что он команду понял, все нормально. Так, теперь
Обычно настройку моторов начинают со смены адреса. Есть у нас команда для смены адреса. Установим новый адрес для тубулярного мотора. Так, вот мы видим, что зеленым это выделено поле адреса. У нас сейчас у тубулярного мотора адрес по умолчанию FE. Я хочу поменять ему адрес, сделать номер мотора будет вторым, поэтому я оставлю 02, а группу я оставлю то же самое. Ну, когда вы реально будете устанавливать моторы, наверное, вы начнете с первой группы. Ну, как бы вот я оставлю группу по умолчанию. Отправляю send. Видим, что вот команда, которую я отправил, контрольная сумма автоматически посчиталась. И видим ответ от 35-го мотора, что теперь у него адрес 02 FE. Ну, просто проверю я теперь. Так, не второй, вот, допустим, команда открыть. Если я поставлю 02. Смотрим, работает. Теперь убедимся в том, что теперь снова я отправлю эту команду открыть, но тот же адрес по умолчанию FE. Видим, что сработал мотор АМ-82. Также я его сейчас остановлю. Теперь я хочу поменять адрес у 82-го мотора. У 82-го мотора адрес меняется немножко по-другому. Во-первых, здесь ставится адрес не FE, а ставится адрес 4.0. Так, я поставлю здесь... Нет, троечку так и оставлю. Пусть это будет третий мотор в той же группе FE. Для того, чтобы мотор эту команду понял, его нужно перевести в режим программирования. Если 35-й мотор можно просто обратиться по адресу и адрес сменить, то у 82-го нужно перевести его в режим программирования. Режим программирования он переводится нажатием и удержанием кнопки сброс до второго мигания светодиода. Вот он моргнул. Мотор перешел в режим программирования. Отправляем команду сменить адрес. Видим, что мотор нам ответил адресом 03 FE, то есть адрес успешно поменялся. Теперь мы проверим, что у нас получилось. Дадим команду open на третий мотор. Вот он у нас реагирует на эту команду. Установим. Ну вот, по сути это для тестирования моторов этого достаточно. То есть вот мы посмотрели, как отправлять сырые команды, какими должны быть настройки порта и как сменить адрес мотора. После того, как вы установили мотором адреса, они в принципе готовы для установки на объект.